Милиция это не самостоятельный институт. Никто не будет с нами сотрудничать. Потому что милиция делает то, что выгодно власти. Если власти выгодно вызывать Белозерскую, а, и там обыскивать забирать у нее все, то милиция будет это делать. Им скажут это делать, они пойдут это делать. Вот. А если милиция выгодно вызывать меня в СБУ, а меня будут вызывать в СБУ. Вот вам приводил пример, и мой пример тоже. Ну, уже там и все народные депутаты, которых мы только смогли найти, нам помогали. И все средства массовой информации, которые могли помогать, тоже помогали. Там, ну, как это на русском, русском языке называется? Роспост, да? И был бы просто запустить ну, все, которые написали, все телеканалы показали, какой-то никакого вообще нет результата. Поэтому давайте не будем обманывать себя. Если нынешнему режиму выгодно а, давить журналистов, то он их будет давить. То, что происходит сейчас, похоже на вот Россию где-то в году 2003, когда только собирались журналисты, знаете, там, депутаты Союза правых сил, Яблоко, кто-то встречались с представителями ГУВД города Москвы, и представители ГУВД говорили, да, действительно, мы будем там с вами сотрудничать, помогать составлять какие-то юридические там, знаете, там, справки, будем там смотреть на ваши законопроекты, которые вы предлагаете, и чем закончится? Ничем. Сейчас журналистика вообще загнана в глубокую яму, и мы идем то же самое к этому. То, что мы занимаемся, это простите, и с нашей стороны, и со стороны милиции, это просто болтовня. Потому что от милиции ничего не зависит. И от нас ничего не зависит. Ну, пока власть а, есть такая, которая сейчас, а пока власть есть та, которая сейчас и выгодно дают, милиция будет не будет. Так тут разговор должен идти о смене власти. Вы что знаете, знаете, представить архированную страну, и мы приходим к какому-нибудь там гулять, вы говорите, знаете, у вас там сельские старости, нам не нравится, просто о освобождении страны от этого режима, а не о том, что нам не нравится, что нас вот по размеру прослойку как-то там ущемляют. Так что на самом деле, мне кажется, это просто пустой разговор. Нужно говорить о перемене власти, а не о том, что вот сидят молодые люди и говорят, что а да, части мы будем говорить.